В заповеднике, вот в каком забыл, жил да был козел, роги длинные, хоть с волками жил, не по волчьи выл, блеял песенки, все козлиные, и пощипывал он травку и нагуливал бока, не услышь от него худого слова. Толку был с него, правда, как с козла молока, но вреда, однако, тоже никакого. Он жил на выпасе возле озерка, не вторгаясь в чужие владения. Но заметили скромного козлика и избрали в козлы отпущения. Например, медведь, баламут и плут. Обхамить кого-нибудь по медвежьему, так в раз козла найдут, приведут и бьют. По рогам яму и промеже яму не противился он серенькой насилию со злом, а сносил побои весело и гордо. Сам медведь сказал: «Ребята, я горжусь козлом, героическая личность козья морда». Берегли козла, прям как наследника. Вышло даже в лесу запрещение с территории заповедника отпускать козла отпущения. А козел себе все скакал козлом, но пошалить он стал тихомолочку. Он как-то бороду завязал узлом и из кустов назвал волка сволочью. А когда очередное отпущение получал, все за то, что волки лишку откусили, он как будто бы случайно по медвежье зарычал, но внимания тогда не обратили. Пока хищники меж собой дрались, в заповеднике крепло мнение, что дороже всех медведей и лис. Дорогой козел отпущения услыхал козел, да и стал таков. Эй, вы, буры, кричит светлопея, отниму у вас рацион волков и медвежьи привилегии. Покажу вам козью морду настоящую в лесу, распишу туда-сюда по трафарету, всех на роги намотаю и по кочкам разнесу, и ославлю по всему по белу свету. Ни один из вас будет землю жрать, все подохните без прощения. Отпускать грехи кому уж это мне решать. Это я, козел отпущения, заповедники, вот в каком забыл. Правит бал козел не по-прежнему, он с волками жил и по-волчьи взвыл, и рычит теперь по-медвежьему.